Здравствуйте, дорогие друзья! Впереди замечательные праздники – Новый год и Рождество. Библиотека Архангельский литературный музей предлагает вам послушать музыкально-поэтическую композицию «В ожидании чуда». Для вас прозвучат стихи о Новом годе и Рождестве. Юрий Левитанский. Диалог у новогодней елки. Что происходит на свете, а просто зима? Просто зима, полагаете вы? Полагаю. Я ведь и сам, как умею, следы пролагаю. Ваши уснувшие ранней порою дома. Что же за всем этим будет? А будет январь? Будет январь, вы считаете? Да, я считаю. Я ведь давно эту белую книгу читаю. Этот с картинками вьюги, старинный букварь. Чем же все это окончится? Будет апрель. Будет апрель, вы уверены? Да, я уверен. Я уже слышал, и слух этот мною проверен. Будто бы в роще сегодня звенела свирель. Что же из этого следует? Следует жить. Шить сарафаны, легкие платья и ситца. Вы полагаете, все это будет носиться? Я полагаю, что все это следует шить. Следует шить, ибо сколько вьюги не кружить, недолговечна ее кабала и опала. Так разрешите же в честь новогоднего бала руку на танец, сударыня, вам предложить. Месяц, серебряный шар со свечой внутри, и карнавальные маски по кругу вальс начинается. Дайте ж, сударыне, руку. И раз-два-три, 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 раз-два-три. Константин Ваншенкин. Новый год. Предновогодняя уборка и вечер с множеством затей, и обязательная елка в домах, где даже нет детей. И я сочувствую сегодня друзьям, обиженным судьбой, всем тем, кто в вечер новогодний не видит елки пред собой. Вокруг свечи сияет венчик, и тишина, и сладко всем, а старый год все меньше, меньше, и вот уж нет его совсем. И мы волнение ощущаем у года, стоя на краю, хотя который год встречаем мы Новый год за жизнь свою. Сухим снежком, морозцем вея, он к нам на празднество идет, но с каждым годом все новее наш добрый гость. Наш Новый год. Владимир Набоков. Рождество. Мой календарь полуопалый пунцовой цифрою зацвел. На стекла пальмы и опалы мороз колдующий навел. Перистым вылился узором, лучистой выгнулся дугой. И мандаринами, и бором в гостиной пахнет голубой. Николай Добронравов. Снегурочка. Метель над городом поет о том, что Новый год идет, а снег кружится в переулочках, а снег ложится у ворот, а снег идет, и каждый ждет свою снегурочку в заветный час под Новый год. А ночь морозная светла, а вся земля белым-бела. Своей снегурочке метелица на шубке кружева сплела. А ночь светла, а ночь светла, наверное, ты моя волшебница, из сказки в эту ночь пришла. Опять метель поет в полях, и снова вся земля в снегах. Идут года, и нити снежные уже не тают на висках. Идут года, а ты, снегурочкой прежней, со мной осталась навсегда. Михаил Яснов. Елочный базар. Ветер свищет, ветер пляшет над замерзшей толпой. Елка в клетке лапкой машет, забери меня с собой. Елки маленькой и слабой, холод вроде нипочем. Мы сюда приходим с папой, как в зеленый детский дом. Отвели ее в сторонку, чтоб не мерзла на ветру. Я колючую сестренку смело на руки беру. Свищет ветер в снежном парке, по сугробам не пройдешь. Дома елку ждут подарки, фонари, хлопушки, дождь. Булат Акуджава. Прощание с новогодней елкой. Синяя крона
малиновый ствол, звяканье шишек зеленых. Где-то по комнатам ветер прошел, там поздравляли влюбленных. Где-то он старые струны задел, тянется их перекличка. Вот и январь накатил, налетел, бешеный, как электричка. Мы в пух и прах наряжали тебя, мы тебе верно служили, громко в картонные трубы трубя, словно на подвиг спешили. Даже поверилось где-то на миг знать в простодушье сердешном женщины той очарованный лик с лицом празднеством вечным. В миг расставания, в час платежа, в день увидания недели, чем это стало ты нехороша, что они все одурели? И утонченные, как соловьи, гордые, как гренадеры, что же надежные руки свои прячут твои кавалеры? Нет бы собраться им, время унять, нет бы им всем расстараться, но начинают колеса стучать, как тяжело расставаться. Но начинается вновь суета, время по-своему судит, и в суете тебя сняли с креста, и воскресенья не будет. Ель моя, ель, уходящий олень, зря ты, наверное, старалась, женщины той осторожная тень в хвое твоей затерялась. Ель моя, ель, словно спас на крови, твой силуэт отдаленный, будто бы след удивленной любви, вспыхнувшей неутоленной. Дорогие друзья, для вас прозвучали стихи известных поэтов на новогоднюю и рождественскую тему. Предлагаю вам список литературы по данной теме. А в завершении музыкально-поэтической композиции для вас прозвучит песня «Ожидание чуда» в исполнении дуэта «Гармония», город Архангельск. Слова Татьяны Рудной, музыка исполнения Андрея Павелайтиса. Поздравляем вас с Новым годом и Рождеством. Желаем здоровья, счастья, успехов и всего самого доброго. Волшебный светлый час. Манят нас витрины магазинов, а вокруг сияние светлых глаз. В каждом сердце ожидание сказки, будет в доме тихо и тепло. У зимы так много белой краски, все печали вьюга и замело.